в этом месте, она разорвется. Женечка мне делает шаварму. Это мой? Это мой? Это мой? Это ты часть показал? Давай. Я видео выпустила, там в конце видео, там в конце видео посмотришь. Что, просто с помидором сделаешь? Даже сыра не добавишь? А что ты соус надо было снять и помидор убрать? Держи. Спасибо. Ух ты, какой прекраснейший. А что мы завтра на арбуз? Я ему вообще предложил сделать... Арбузная тусовка. Не, я ему предложил сделать это. Платный вход? Нет, как это, когда смешивают алкоголь и... С арбузом? Сука. Не дам сказать, ну-ну. Алкоголь смешивают с фруктами и добавляют туда швепс. Ну тогда нам надо на бассейн ехать. Ага. Я, если честно, думала, что мы закроемся и будем гулять где-то. А все планы поменялись. Поменялись планы. Вот это отход такой здоровый, да? Мы же богатые. Мы ж богатые. Это ж мое заведение. Можем себе позволить. Женя! Капец. Картина прям. Смотри, я так все делаю красиво. Так вот берет. Вот так вот выкладывается помидорчик. Понятно. Креветки уже жарятся? Я ж тут работаю. Нам не работает. Тут невозможно. Я уже стою, у меня уже все. Мне вчера было невозможно. Сегодня еще хорошо. Нет, до вчера я даже боюсь представить, что у вас тут было. Я вот так открываю окно, чтобы ты понимала, с меня вот так вот течет. И чувак такой стоит, короче, Ага. у меня это жарковато, да? Я такой стою, смотрю на нее, такой, да не, говорю, с чего вы вообще взяли? Думаю, я смог это взять. Да я просто умывался, так что там туда-сюда. Ну, чтобы не, Ну, да. чтобы не подумал, что руку уже взять человека, который... Его льет просто потом. Ну да. ТРЦ полностью. Но не холодное, я и слабое. Ну что мне делать? Пойду схожу в этот копейку. Мне надо стеклофос. Ой, черти шум. Будет, как будто действительно сейчас будут бомбить. В центре, конечно, прямо сильно. Строго и вообще. Я не скажу, что все идут в укрытие. Ну вот, можно пойти в пассаж, например. В пассаже укрыться. Как-то люди сейчас, если честно, конечно же, халатно относятся. Гудит, как не знаю, что. Какие уже, я вам скажу. Просто капец. Молодец КП орёт. Ува, повітряна тривога.
так нагнетает, капец. Что это в магазинах не было? Что хрен пойми. Видите? ТБ не выгоняют нас. Черти шо. Тут магазин работает. Уже не знаю просто. Все снимаю странно. Короче, этот пол лица. Не могу нормально держать. Сейчас я мороженое буду кушать, друзья. Короче, слушать музыку, не думать о плохом. Правильно? Правильно. Это смешно. Такая большая редкость, друзья, что я купила себе мороженое. Что вы думаете? Оно отвратительное. Я выбрала из всего мороженого, которое есть, самое отвратительное. Руть с лаймом, короче, и с этим, с мармеладом. Оно ужасное. Кислючее, короче, сладючее. Я ем уже, и прям, я даже не знаю, сколько оно стоит. Лучше бы я взяла себе нектарин. Фу, такое противное. Я люблю такой, знаете, как замороженный сок. Это ужасно просто. А с чем мы будем его пить? Хоп, сразу. Ира взяла самое главное и ценное. Да, Ир? Да. Я взяла настроение. Что нет? А может одно здесь? Знаешь, как возьмите с собой Веру. Ира сейчас подумает, что ты алкоголик, короче. Подписчики мои. Да ладно, я прикалываюсь. Приколдесна. Прикалываюсь. Но вообще не пьет почти. Я накуриваюсь. Чистесенький. Я даже дома был. Женя! Все нормально? Ты только что меня обсуждал? Да. Что ты говорил? Говорил, что звонят Тачку забрал. и надо взять трубку. Алло. Будет дарить подарок Демьян. А уже подарил, только распаковал. а что там? С улыбкой на камеру. Неожиданно. Давай вот тут хорошее освещение. Что у нас там? Блин, сделай Распаковка потише музыку, нахуй. пожалуйста. Распаковка нахуй. А ну что там за распаковка? Что там, что там, что там? Камень, нихуя себе. Подожди, это получается, это чехол. Ой, чехол, да. Это мой чехол. А это камень, точить, ножи? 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 Молодец, умничка. Хороший подарок, настоящий друг. Так, если еще будет мусат, я буду счастлив. Как ты угадал? Именно мусат мы тебе и подготовили. Ой, я только что выдала наш подарок. Знаете, было, как я Женина. Он сейчас берет такая. Слышишь, так а камень должен вот так выглядеть? Ну да. Не половинкой, как у нас лежит на кухне, а вот так вот. Или как у дедушки. Ага, или как у моей бабушки, знаешь, вот это как он говорит, мусат. У меня для сапог дома такой. Никакой типа Да, нормальный. и посмотри. Класс. Очень красивый. Прям как ты. Так мы люди. А ну сделай вид, что ты говоришь по телефону. По чехлу. Ну, сделай на камеру красиво. На свой должен снимать. Нет, смотрится классно. О, да, вот так держать, только вот так. Да, Кайф. прикинь, ты на свой совершенно взял. Конечно, я же так и рассчитывал. Тебе не подошло. Что это наклейки? Мануфактура. Офигеть. Класс, жирно, Вот это очень тут классные жирно. кнопки. Мне вот это не нравится, что у меня кнопки. Понял? Очень они жирно мягкие, смотрится. нажимаются. Да? Вот это, да. Да, а ну потрогать. Ух ты. Вот это аппарат. Это аппарат. Держи. Блядь, куда камень, нахуй? Камень ты сюда ложи, да. Да, типа, он очень На тяжелый. Километр. А вот эта штучка не должна сниматься, с ней надо точить? Ну да, это ж он Резинка, здесь. чтобы не катался. Хотя я так понял, он не понял. Может, что там А это- Будут теперь ножи наточены. Можно свои приносить. Я, кстати, видите, друзья, сегодня у меня лук в своем комбинезоне новом. Такие сережки. Это с Сардинии мне Любовь прислала, обожаю. Это натуральный камень. Название забыла, как всегда. Начинается что-то очень жаркое, какая-то вечеринка.
Заходь. Я вже хочу. Слухай, там 10 хвилин лишилося. А? Там 10 хвилин. 10 хвилин. Нам вже час. Нам вже час. Ну добре, я зараз знімаю футболку. В общем, Ой, ще дорогой, хороший Демьян, ты сегодня повзрослел ровно на годик, стал умнее, взрослее, добавилось чуть-чуть мыслей других. Хотелось бы тебе пожелать, чтобы ты, короче, словил... Вайб? Чтобы ты словил за хвост ту самую лису под названием Удача и никогда ее уже больше не отпускал. Чтобы тебя всегда окружали только теплые люди, светлые, и чтобы ты всегда находился в окружении приятных людей. Вот. Люди. С днем рождения тебя. Вот. А у нас, короче, с Папе Владосом... спасибо. У нас с У нас Владосом совместное небольшой... поздравление. Да, и он присоединяется просто к моим словам. Вот, у нас небольшой совместный дуэтик. Вот, ты только читай. Да. Да. Только Вот вслух. это- Смотри. Трішки з... Вот. Тришка зелени. Тебя с днем рождения, братан. Спасибо. Желаем тебе Ура! Класс, классный тост. Ой, тебе повезло. Сюда. Человек не пил.